Ну, привет, я же Тимур. Я сейчас счетчик заварю, пока камера, пока это надо сделал. Я за эти все счетчик заказ сделал. Ну, естественно, поиграем в файт. Как уже говорили в прошлом видео, не было такого, но я сказал всем привет, поэтому давайте начнем Шенфайт. У нас не продолжение Шенфайта, но пишет, куда пропал Шенфайт, куда пропал ты. Я никуда не попадал, кстати, не живу. Смотри, да, завтра мы поиграем в игру, у нас бой, поэтому я знаю, давай бой. И, ребят, пишите комментарий про мне, что еще такого показать. Кстати, ребят, я немножечко начинал, я думаю, не может себе камеру выпускаю, такая идея. С рекламой ролик. Если вы согласны, пишите да, выпускать с рекламами, но я буду, но если нет, то извините. Так, блин. Тут у нас есть такая вот стратегия, что я кому камеру выключу, но мне кажется, это вообще будет полный фэшн, не знаю. Какой там... Да, блин! Вообще какой-то непробиваемый, что ли, а? Что натворит, ребята? Меня просто убило. Это вообще законно, нет? Вроде говорить, все законно, но... Это же бои без правил, тут правил нет, и... Я еще и оружие выдаю, и ну это вот прекрасно, да, отлично, перфект. Затем, что написал все, да. Я не знаю, что делать, меня собака бьет. Блин, но она уже не бил меня, но в итоге то, что есть, короче, так, блин. Да не важно, куда выйдет, там главное, что все получилось у меня, и все, там уже ничего не важно, такого нет. Так, ну-ка иди сюда, браха, на тебе со своего рот прям. Да, что ж ты прыгаешь, только там. Получил, да, себе по рогам. На тебе. Получай, говорю, а. Ты достала уже меня. На тебе. Все. Конец тебе, брахат. Понятно? Все, ребята, выиграли. Это легко было сделать, поэтому нужно тоже для опыта. И испытание ты какое? Мне нужно испытание, но нам сейчас испытаем, что проходим. Давайте 3 испытания пройдем. 3 стати пройдем с вами и все, и закончим видос, потому что мне еще на 3 рисовать. Не знаю, насчет 3 видос, кстати. Сейчас выберу дальше. Проходить. Бублик, у меня нет интернета, бублик. Я в прошлом раунде победил этого, вы знаете, как победил, нам насчет теху день у меня. И пойдем уже давить рысь, на самом деле, ребята, я хочу показать, да. Сегодня мы попробуем победить рысь. Не знаю как, но будет то, что будем побеждать. Да. Ну ладно, что-то буду грустно, не буду томить вас, короче. Можете не играть в эту игру, она вообще не знаю. Ну ладно. Я записался, пока мы встретимся в следующем видосике. Пока-пока.